Первый абхазский медицинский форум завершился в Сухуме во вторник. Проходил форум в течение 2 дней и был организован Министерством здравоохранения, Ассоциацией реабилитологов Абхазии и Российским медицинским обществом. В мероприятии приняли участие представители абхазского и российского медицинских сообществ. Насколько форум был интересен с профессиональной точки зрения? И каковы его основные итоги? Обсудим это с министром здравоохранения Абхазии Эдуардом Будба. Здравствуйте, Эдуард Валерьянович. Спасибо, что пригласили на вашу площадку. Очень приятно. Я уже такая традиция после наших мероприятий приходить на площадку вашу спутника Абхазии и делиться теми впечатлениями и вообще теми планами, которые у нас есть, и как мы их воплощаем, с какой скоростью мы их воплощаем. Это тоже очень важно. Спасибо, что вы настолько открыты. Итак, первый абхазский медицинский форум остался позади. Все ли прошло так, как вы планировали? Все ли соответствовало ожиданиям? Давайте я, наверное, расскажу чуть историю вообще того, как это все зарождалось, от идеи и воплощения этой идеи, реализации этой идеи. Несколько месяцев назад, около 3 месяцев назад, мы переговорили с Алхасом Тхагушевым, инвасодействие. Вы знаете, он ветеран Отечественной войны, да, у него там тяжелая ситуация в плане инвалидизации. Он приехал ко мне в Минздрав, имеется в виду на площадку Минздрава. Мы пообщались, было много идей. Вот эта вся вот ситуация диалога, общения с Алхасом Хагушевым нас вывела совершенно в другую плоскость. У меня были определенные мысли, идеи вообще по реабилитации. И так как мы с Алхасом вот это все проговорили, родилась идея, что, наверное, надо более широко подходить к этому вопросу. Есть действительно сложности в Республике Абхазия с реабилитацией. Это очень сложное направление, да, это касательно людей с ограниченными возможностями, это и детская реабилитация, это и взрослая реабилитация. Вот этот аспект наиболее важным нам показался на тот момент. Я тут же при нем позвонил моему другу в Москву, академику Российской академии естественных наук Евгению Евгеньевичу Ачкасову. Мы договорились, что он в течение 2 недель постарается приехать в Республику Абхазия. Значит, следующим этапом, через 2 недели буквально, Евгений Евгеньевич прилетел в Абхазию, мы его встретили. Я говорю: Евгений Евгеньевич, мы не будем встречаться на площадке медицинского здравоохранения, мы поедем непосредственно к нашим друзьям, Алхасу Тхагушеву в инвасодействие. Мы туда приехали, Евгений Евгеньевич там сделал там и подарки, подарил ноутбук, мы там пообщались, было очень много людей, и мы начали делиться своими мыслями вообще, как мы это видим. Мы хотели получить обратную связь со стороны именно инвалидов, которые сейчас должны получать ту необходимую помощь, и не всегда мы ее, к сожалению, можем оказывать, такую вот очень качественную, высокую, потому что нету соответствующего оборудования у нас, и мы переговорили в этом формате, что мы, наверное, будем думать о том, чтобы совместно все это дело развивать. И родилась идея ассоциации, создания ассоциации. Ассоциация была потом, через некоторое время, буквально это все вот так вот идет пошагово, хронологически, через буквально несколько недель. Да, мы помним, когда была организована ассоциация, мы тоже разговаривали с людьми, очень такая организация. Да, организация была создана. Асмат Джинджоли возглавляет ассоциацию. После того, как была создана ассоциация, мы совместно провели рабочее совещание. И родилась идея у меня, что, та идея, которая у меня была, она уже начинала воплощаться в виде тех идей, тех мыслей, и уже создана была ассоциация. Значит, проконсультировались с Евгением Евгеньевичем Ачкасовым, пришли к тому, что да, нужен форум. И то есть вы брали целенаправленно определенное направление, скажем так. Да, потому что это наиболее сегодня востребованное было, на наш взгляд, так как Евгений Евгеньевич сам является ведущим специалистом по реабилитации, возглавляет крупные там клиники, он сам президент Российского медицинского общества, достаточно яркая такая фигура в здравоохранении России, академик Российской академии естественных наук, доктор наук, профессор, он вообще и хирург по первичному образованию. Мы долгие года работали совместно, вместе в одной из клиник Москвы. Я работал травматологом, он работал хирургом, преподавал на кафедре. Понятно. У нас такие добрые, дружеские взаимоотношения. И после того, как мы переговорили о том, что это необходимо, и решили провести первый абхазский медицинский форум на территории города Сухум 24-25 апреля. И дальше уже хронология событий развивалась стремительно, потому что вы понимаете, что, во-первых, это очень ответственное мероприятие, это очень значимое мероприятие для республики, и провести его
не подготовлено, наверное, было бы не совсем правильно. После того, как родилась идея первого Абхазского медицинского форума, я доложил ситуацию главе государства Аслану Георгиевичу Бжане, получил полную поддержку главы государства в проведении этого мероприятия, особо значимого, социально значимого для страны. Доложил также Александру Золотинскому Анкваб, премьер-министру, тоже получил поддержку. И мне было сказано, что это надо сделать на совершенно другом уровне, на что мною было сказано, что мы приложим максимум усилий для того, чтобы это было сделано. Разговор о том, что должен быть форум, это было в конце вообще марта. То есть совершенно малый период времени был для подготовки. 3 или 4 апреля мы провели первое рабочее совещание, оперативный штаб собрали в Минздраве, пригласили ассоциацию. Далее мы по видеосвязи общались с российскими нашими коллегами и приняли решение стартовать. И все, это было буквально за 3 недели до форума. Значит, мы сказали так, что абхазская сторона будет организовывать все основные моменты на территории Республики Абхазия. С Евгением Евгеньевичем и с нашими уважаемыми дорогими гостями мы разговаривали со всеми индивидуально. Поэтому от российской стороны нужно было, чтобы они в полном составе, о которых мы вообще проговаривали, в формах присутствия, они приехали. Я вам скажу, это не такое легкое дело. Во-первых, общаться с такими видными, крупными специалистами, академиками в своей области. Я поясню, что я имею в виду. А когда проходят в Российской Федерации или вообще в других странах тематические конференции, когда приходят 1 и 2 профильных академика, это очень серьезно. Когда их 3, это очень круто считается. И они сами потом уже хронологически, я потом расскажу, когда сюда приехали 5 академиков, 4 члена-корреспондента, ведущие профессора, ведущие руководители клиник, просто врачи, кандидаты наук, доктора наук, реабилитологи, травматологи, нейрохирурги, челюстно-лицевые хирурги. Это было очень впечатлительно. И мы постарались организовать для них, во-первых, приятные и комфортные условия для того, чтобы они находились на территории Республики Абхазия. И второе, именно в бытовом плане, в плане посещений, экскурсий, в плане комфортного просто пребывания общечеловеческого и шахтас псуацасла. Знаете, по абхазскому гостеприимству, по эталонам абхазского гостеприимства. По крайней мере, мы постарались это сделать. И потом у нас начинались тематические доклады, и вы, наверное, видели и программу форума, да. Насколько она была насыщена российскими специалистами, такими как академик Караулов, академик Лядов, руководители всей делегации, вице-президент Российской академии естественных наук, академик Рахманин. То есть вы заполучили такого уровня специалистов, людей, которые бы украсили любой форум собой? Однозначно. Они сами потом признавались, что они в таком составе, почему я с самого начала нашего разговора сказал «десант», в кавычках, они сами признают, что они не ожидали, что они все вместе так могут встретиться на одной конференции, причем это конференция в суверенной стране за пределами Российской Федерации, на территории Республики Абхазия. Они все приехали, мы с ними проговаривали и темы докладов, и темы консультаций. Мы после того, как все это состоялось, и люди купили билеты, там организационные моменты, мы просили, чтобы они прилетели одним рейсом. Смотрите, собрать всю делегацию более 27 человек одним рейсом. Удалось? Конечно, да. А часть людей приехала с Санкт-Петербурга, часть приехала с Краснодара, с Сочи, член-корреспондент Академии наук Быков приехал с Сочи, с Краснодара. Тут мы пытались все это сложить этот пазл, чтобы он был, как говорится, то, что задуманное нами воплотилось. Очень много гостей высшего эшелона были здесь у нас на форуме. Это элементы безопасности, прохождения, списки. Более 480 человек было заявлено по спискам на 2 дня конференции. Это не считая гостей. У гостей был отдельный список. Это не считая волонтеров и не считая аппарат Минздрава, а это 40 человек. То есть у нас достаточно такой продуктивный был форум. И после того, как они приехали, разместились утром, мы их в сопровождении гидов абхазской компании
Стамуру Ашуба огромное спасибо выделил, гидов, профессионалов, которые непосредственно сели к ним в транспорт, поехали, они изъявили желание поехать на святые места Абхазии. Это я говорю про субботний день. Значит, мы их повезли в Афон, они были на водопадах, потом были на даче Сталина в Афоне, потом были на даче Сталина, на даче Хрущева в Афоне. Хорошо встретили гостей. Да, это первый день. Второй день, значит, с утра также организовано в виде колонны, транспорта в сопровождении, поехали в Каман. Там была встреча с настоятелем. Оттуда они спустились в ботанический сад. Кто-то пошел там в частном порядке в обезьяний питомник, мы их там туда повезли. Потом мы им дали такое свободное время для того, чтобы они просто прогулялись по набережной. Мы не хотели их перегружать и экскурсиями тоже. Но я попросил о встрече вечером перед форумом. Мы поехали к моему другу на природу. У него там этническая такая Пасха, винный двор в Мирхеулах. Вот вы знаете, наверное, по дороге в Кудорское ущелье справа стоит такой старичок, всех созывает. И вот мы были и там. Знаете, я хотел, чтобы они прониклись именно абхазским колоритом. Они увидели, насколько красива наша природа, не просто городская, а я специально их повез за пределы города. Да? Там Вардын-Гиголов, там винный двор, как делается вино. Мы проговорили о форуме, как он будет проходить, какие перспективы вообще развития. Это мы все сделали, я с нашими уважаемыми гостями в узком составе проговорили, потому что это очень важно. Я им однозначно и открыто сказал: уважаемые гости, вы приехали в Республику Абхазия. Для нас это первое такое событие знаковое, поэтому должно пройти все на высшем уровне. У меня к вам достаточно такая, может, необычная просьба, но для нас это очень важно и очень актуально. Вот вы все великие академики, вы великие мастера своего дела с большим опытом работы. Мне бы хотелось, чтобы наши граждане, которым нужна ваша помощь в виде консультации, чтобы она была предоставлена. И никто не отказался. В первый день форума, после доклада академик Караулов, великий иммунолог, аллерголог, по предварительной записи, мы уже зная состав делегации, мы предварительно делали пациентов, подготавливали по профилю. Вот те приемы, о которых шла речь. Да. Академик Караулов поехал в республиканскую больницу, консультировал там порядка 7-8 пациентов. Другие наши коллеги также после доклада в понедельник, после своего доклада, вот они завершали свой доклад, им предоставлялся транспорт для того, чтобы они поехали и в республиканскую больницу. Часть поехала во вторую горбольницу. Во все эти дни были консультации и в детском реабилитационном центре, и в неврологическом отделении второй горбольницы, и в республиканской больнице отделение челюстно-лицевой хирургии, отделение, которое занимается восстановительным лечением, имеется в виду нейрохирургическое, где есть проблемы с позвоночником, консультировал Муртаза Ильич Мидов, нейрохирург, который долгие года работает в Москве и оперирует эту область. Я его попросил, они тоже прилетели. Терновой Константин, доцент кафедры спортивной медицины и реабилитации, мануальный терапевт, травматолог, они тоже консультировали пациентов. Там большой был у нас и практический опыт. Помимо того, я вам хочу сказать, сейчас мы к форуму вернемся. Помимо того, что мы делали форум, параллельно я позвонил моим очень хорошим друзьям, Антону Владимировичу Жаглину, который возглавляет Центр ортопедической и хирургической помощи Федерального медико-биологического агентства, попросил их приехать сюда, провести мастер-класс по замене коленного сустава нашим гражданам. Минздрав Республики Абхазия приобрел эти эндопротезы в количестве 2 штук. Марки Johnson & Johnson, американская, очень качественная и очень дорогостоящая, скажу вам. Подготовили 2 пациентов, обследовали. Наши коллеги также прилетели в пятницу вечером, как я уже ранее говорил. В субботу они поехали, посмотрели пациентов. В воскресенье также поехали, посмотрели пациентов, провели беседу с коллегами, с травматологами, с анестезиологами, которые будут давать пособие. И в понедельник была проведена операция по замене коленного сустава. Первая, потом попозже, после стерилизации операционной, была вторая операция по замене коленного сустава 2 пациентам. Впервые в Республике Абхазия
такого рода десант специалистов, помимо форума докладчиков, мы еще практическую сторону сделали. Главный врач, исполняющий обязанности главного врача Эрик Эдуард Хатхуа, мне по видеосвязи, я находился в кабинете, у меня проходило совещание по итогам форума, позвонил по видеосвязи, находясь с обходом в палате, значит, та пациентка, которая была за сутки до этого оперирована, она уже ходит по палате. Мы с ней пообщались по видеосвязи. То есть вы изначально рассчитывали на то, что вот эти люди, вот этот форум, который вот организован, на то, что в дальнейшем Абхазия будет очень тесно сотрудничать с медицинским сообществом российским. Во-первых, это личная связь. Я вам хочу такое сказать. Вот приехали, когда наши коллеги из Российской Федерации, мы же вот эти 2 дня общения, это же тоже нетворкинг, это связи, это с людьми, контакты. Республиканская больница в лице руководителя, Эрика Эдуардовича подготавливала все условия для того, чтобы наши очень крупные специалисты приехали. Создать надо, во-первых, комфортные условия для встречи, для консультации. Это очень немаловажно. Они, такие люди, у них такие значимые фигуры, как академик Караулов, у них поминутно расписан их график вообще. Конечно, в их работе. А тут республиканская больница города Сухум, приехав на доклад, и едет человек на практическую консультацию. Это очень важно. Как все проходило? Во-первых, люди такого уровня, специалисты такого уровня. Направление одно, реабилитология. Насколько то, что прозвучало, будет полезно, применимо здесь у нас в Абхазии? Отвечая на ваш вопрос, скажу, что вот те доклады, которые были сделаны нашими руководителями тех делегаций, это же профильные специалисты экстракласса в своей области. Это реабилитолог Лядов, это Ачкасов, это Караулов, который знает, о чем вообще идет речь. Не понаслышке, он более 50 лет занимается этими сложными вопросами разного рода. Это и член-корреспондент Быков, очень много людей из Первого меда. Это Сеченский университет, член-корреспондент, заведующий кафедрой приехали к нам. Понимаете, это величины такие. Я хочу сказать, что вот мы, после того, как докладчики Российской Федерации докладывали, наши коллеги докладывали, я вам хочу сказать, что все было очень достойно. И надо понять наших коллег, когда выступает академик, и ты потом после академика следом выступаешь и докладываешь, я вам скажу, это даже для министра регионального, если в Российской Федерации, все очень трепетно, понимаете? Но мы подготовились. Наши коллеги выступили достойно, были очень насыщенные, классные доклады. Мы эти все доклады предварительно посмотрели в Минздраве, прогнали все по хронологии, по времени, чтобы мы уложились в регламент, чтобы не было такого, что мы... Насколько тесным будет взаимодействие с российскими коллегами в последующем? И какое значение имеют вот те знакомства и контакты, которые, может быть, вы были знакомы и раньше, но наши специалисты познакомились на форуме, Смотрите, профессор Конева приехала в реабилитационный центр, Она работает на кафедре спортивной медицины и реабилитации, там большой центр. Они уже законнектились в том плане, что есть личный контакт между врачами, руководителем и ей. Есть Терновой, который там, есть другие специалисты, которые обменялись контактами. Я хочу это вывести в плоскость человеческого их общения. Мое дело их соединить. Понимаете? А дальше они будут развиваться, под моим контролем, естественно. Значит, у нас очень много уже пациентов лежат в Сеченовском университете, в университетской клинике, в отделениях реабилитации. Много пациентов направляю я лично в Сеченовский университет по урологии, по кардиологии. И Сеченовский университет – это моя альма-матер. Я закончил Первый мед, бывшую Московскую медицинскую академию. И большой десант специалистов был командирован ректором Глыбочко Петром Витальевичем, академиком Российской академии наук, на наш форум, Это тоже знаковое такое событие, что именно вузы представляют заведующие кафедры. И вот мы сейчас будем дополнять, отправлять, как это будет работать. Часть пациентов может по полису ОМС работать, часть может в финансовом плане. Будем разговаривать с руководителем клиник. Может, дадут нам какие-то преференции в виде бонусов, скидок. Я не знаю. Это все вопросы дальнейших переговоров. Но на сегодняшний день вот тот коннект, который взаимодействие есть, оно у нас будет наращиваться.
Сейчас просто форум закончился. У нас есть пожелание. Ассоциация реабилитологов должна свое видение сказать. Минздрав свое. Российское медицинское общество свое. И мы будем делать резолюцию. Мы будем делать резолюцию такую, которая должна принести пользу нашим гражданам. Вот цель наша. Не просто выйти в СМИ, сделать там форум, красивую картинку. Результат должен быть во всех наших действиях. И если мы вот в этом направлении будем так активно двигаться, один раз мы эту ситуацию поставим на правильные рельсы, она будет работать, я вас уверяю. Вот вы отмечали... присутствующие на конференции журналисты сказали, что вы отмечали, что форум настолько был плодотворный, что он будет традиционным. То есть это было спонтанное решение по результатам форума, или же все-таки вы изначально планировали? Вот чуть-чуть попытаюсь вернуться назад, для того, чтобы было четкое понимание. В тот вечер перед форумом, когда мы общались в узком составе, те люди, которые еще не были в Абхазии, лично, они чуть-чуть недооцененно приехали в Абхазию. Когда я им начал рассказывать о том, что мы можем, что мы делаем, какие у нас возможности, перспективы, оборудование и планы, значит, те моих докладов, они же сами признают, они были изменены. В 2 часа ночи последний докладчик прислал мне тему доклада, а в 10 утра была уже конференция. И потом, когда они приехали в республиканскую больницу, когда они приехали во вторую горбольницу, когда они приехали в детский реабилитационный центр, это все есть в СМИ. Они уже потом говорят, что мы понимаем, какой у вас потенциал. И мы совершенно в другом ключе видим. Они прослушали доклады наши, какие были операции проведены, какого уровня операции были проведены, какие были консультации. Мы не говорим, что мы такие идеальные. У нас очень много чему мы должны учиться. Но есть позиции, которые очень сильные в республике. Понимаете? И сегодня мы хотим вывести и хирургическую службу на совершенно другой уровень. Какой бы ты ни был специалист, если у тебя нет соответствующего оборудования, ты это не сможешь сделать. Поэтому есть поддержка главы государства. Я еще раз повторяю, есть поддержка Кабинета министров в лице премьера по закупке оборудования. Вот сейчас в детскую больницу пришло оборудование, оно сейчас устанавливается, и лаборатория, и новое эндоскопическое оборудование, которое... Подробнее. Вот смотрите, в 21 веке не надо скальпелем оперировать. Как правило, оперируется эндоскопия, условно говоря, там какие-то позиции, может, делаются, но для чего идти скальпелем, когда можно в виде проколов сделать оперативное вмешательство. Вот сейчас в республиканской больнице эндоскопически уже по дежурству экстренно оперируются аппендэктомии, делаются, аппендицит удаляются. То есть знали, таким образом? Да. Делается даже холецистектомия, то есть удаление желчного. Мы в этом направлении тоже работаем. Да, у нас есть сложности и в техническом плане, и вот сейчас вот будет настраиваться оборудование в детской больнице, да, никто так просто не будет допущен к этому оборудованию. Приедут специалисты, которые экстра-класс, которые будут работать и обучать нас. Потом мы хотим наших специалистов отправить на рабочие места в Российскую Федерацию, обучить. И когда они уже будут обучены, только тогда они уже будут работать. Да? Такое же оборудование мы хотим... Сейчас вот сегодня подписал контракт, но если Министерство финансов одобрит, то будет закуплено передовое оборудование в Национальный онкологический центр. Вот, кстати, у нас были в гостях онкологи, они сказали, вот все было о реабилитации, все это понятно, все это важно, но после, вот, допустим, химиотерапии, после каких-то вот таких вот болезней онкологических, тоже нужна реабилитация. Но мы надеемся, что вот мы попросим, и будет что-то такое. Вы знаете, в следующий раз. Первый форум, он такой отправной, да, это такая ласточка. Мы вообще находимся в том периоде времени, когда исторические моменты происходят. Да? Первый форум. Мне приятно, что я являюсь свидетелем и участником этого. Мои коллеги. Очень эмоционально. Так, понятно, что очень вам, видно, понравились итоги, и прошло так, как вы хотели, даже и лучше. Ну, да, я думаю, да, но не мне давать оценку. Оценку, наверное, должны дать люди, которые присутствовали на форуме. Хотя уже на встрече с премьер-министром уважаемые наши делегаты и академики, они сказали свою оценку, что все пошло на высоком организационном уровне, что им все очень понравилось. Начиная от того, как их встретили в аэропорту, и как их вернули в тот же аэропорт уже, правда,
По-моему, на 2 или на 3 килограмма они прибавили. Есть ли какие-то конкретные планы у этих людей, которые здесь были, дальше как-то взаимодействовать с Абхазией, с абхазскими медучреждениями? В октябре месяце по реабилитации, по мануальной терапии Терновой Константин Сергеевич, мы уже запланировали на октябрь его приезд для того, чтобы сейчас они более такую, знаете, теоретическую базу рассказали, посмотрели пациентов, а в октябре они приедут и будут непосредственно смотреть тяжелых больных. Они хотят, чтобы вот те навыки и знания, которые они имеют, они передавали уже, вот мы уже специалистов рядом поставим, чтобы они смотрели. Понимаете? И вот этот процесс, он уже пошел, только на его правильно реализовывать правильно. То есть проблема кадров, которая существует здесь у нас большая, в Абхазии, мы же понимаем. Это как бы один из способов решения. Вот то, что люди приезжают опытные, известные, знаменитые, делятся своим опытом с нашими специалистами. Или же наших студентов, допустим, как вы сказали, в Сеченово туда. Ну, не только в Сеченовском вузе, да. Это плотное взаимодействие с ведущими клиниками Российской Федерации. Я акцент делаю на том, что если ехать, то надо ехать в передовое учреждение для того, чтобы опыт, который у них есть, вы черпали и впитывали этот опыт. Да? И российские коллеги подчеркнули о том, что они много раз бывают на конференциях. И первый Абхазский медицинский форум, люди стояли, не было места. Несмотря на то, что мы по спискам ограничивали количество людей, которые хотели прийти, мы говорили, вот, допустим, такое лечебное учреждение, с вас 10 человек, такое лечебное учреждение, от вас 5 человек, да, допустим. И все равно было очень много людей. И второй день полные залы, понимаете? Они же видят, что это люди, которые хотят слышать, хотят совершенствоваться, хотят тематически услышать эти доклады с первых уст. Сегодня можно зайти в интернет, загуглить любой доклад, но постоять и послушать великих академиков в 3 метрах в одном зале и задать вопросы, это... Задавали вопросы? Дальше, конечно, мы еще дискутировали, там какие-то и у нас были вопросы, да, нам все, и нашим коллегам задавали вопросы, и российским коллегам задавали вопросы, и там вот даже, я не знаю, рассказать вам, Шуев Жарлах Абдуллахович, по-моему, хотел даже песню спеть. Он поет на 7 языках. Он лакец. На 7 языках. Он единственный в мире поющий стоматолог. Это не шутка. Я извиняюсь. Вот я когда с ним первый раз познакомился, я думал, это все шутка. Он встречает людей на гармонии, играет, на баяне. Люди к нему приходят в свой вид какой-то анестезии. Человек приходит к стоматологу с удовольствием. Он делает до 100 имплантов это в вместо анестезии. Нет, я шучу, да. Да, но я не шучу. Я говорю такие вещи, которые, приятно. Может, мы вот в такую сторону ушли, но эмоциональные тоже были. Мы там, вот он там докладывал и показывал фотографии, там, допустим, одного транспортного средства «Мерседес». Это, говорит, свои зубы. А вот тачанка, это, говорит, импланты. Давайте так, всегда лучше иметь свои зубы. Берегите свое здоровье. Интересно. Вот такие доклады интересные. А сейчас все это транслируется. Мы попросили Абхазское телевидение в виде 3 блоков. Вчера вышел первый блок на 2 часа. Покажут. Сегодня полностью все это 2 дня конференции будет освещено в СМИ. Сегодня будет 2 блок, завтра будет 3 блок. Так что вы можете спокойно, уважаемые наши слушатели, посмотреть это в записи или в прямом эфире. И такой вопрос, резюме, да, скажем. Самый главный итог вот того, что произошло, вот этого форума, который прошел, что вы считаете самым главным? Самый главный итог того, что мы двигаемся в этом направлении, в котором мы видим помощь нашим гражданам. Если нужно будет, как мы уже говорили, будет форум-то ежегодно, как мы его планируем. Никто не знал, что COVID-19 придет вообще в мир, как говорится, несколько лет назад, да? Вот. Мы 2 форум будем делать, исходя из тех вызовов, которые есть у нас в мире, да? Мы планируем определенные тематические делать направления, развивать, да? Сейчас просто 1 форум прошел, я просто не хочу забегать вперед, говорить, о чем мы будем говорить на 2 форуме, но мы сейчас в межсезонье, осенью и весной хотим делать тематические конференции. И даже наших приглашать всех специалистов внутренних, даже приглашать экспертов со стороны, не докладчиков, а вот наши, допустим, коллеги выступают по определенному докладу, да,
А вот сидит эксперт, чтобы он задавал вопрос, а почему вот так, а почему вот так? Понимаете, вот когда докладчик понимает, что он будет озвучивать этот доклад, аплодировать своей работе, да, и когда тебе эксперт будет задать вопрос, там уже так не получится уйти в сторону. Доложить и сесть в зал. Тогда ты должен аргументированно отвечать за каждое свое слово. И тогда это и стимулирует наших врачей, и дисциплинирует любого человека. Поэтому наука, медицина без науки никак. Вот мы в этом направлении хотим сделать большой прорыв, большой шаг. Наш девиз – идти каждый день мелкими шагами, каждый день маленький плюс. Ну вот. И то, с какой готовностью российские коллеги откликнулись на просьбу Абхазии. Это что же важно? Не всегда это Я вам получается. Скажу, еще 2 человека из состава Российской академии наук, но так получилось, что мы им сказали, попросили на следующую конференцию к этому составу, еще академиков, может, в следующем составе еще 2 человека придут. Я отдельно хотел бы еще сказать, мы очень говорим сейчас о российских наших коллегах, но я хотел бы перейти на абхазскую сторону. Мы пригласили Академию наук Абхазии, нашего уважаемого президента, мы на АДЖПО, мы пригласили Олега Алексеевича Гварами, мы пригласили Зураби Сонча Микваби, потому что тот десант академиков, который приехал, их достойно встретили наши уважаемые академики. Поэтому и выступления были, и приветственные слова были. И мне приятно, что отец Виссарион осветил все это наше мероприятие, благословил нас на добрые дела. Вот в этом формате, с Божьей помощью, мы будем двигаться вперед. Те вопросы я уже озвучивал, когда меня пригласил на работу Аслан Георгиевич Бижани, когда президент поставил мне определенный вектор, которому я должен следовать, я вот этими принципами сегодня работаю. Спасибо. Удачи. Спасибо. И пусть все планы свершатся. Спасибо. Итоги первого Абхазского медицинского форума мы обсудили с министром здравоохранения